Всем здорово, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях OneHeard. Сегодня мы разберем тречик Snowfall, всеми известный. Я думаю, все слышали либо в ТикТоках, либо в Рилсах. В общем, трек реально очень крутой. И самое интересное, что это ambient, и очень много прослушиваний он собрал. Как раз таки сегодня мы разберем, как он был сделан, какие вообще используются инструменты, плагины там и так далее. Думаю, все будем разбирать сегодня. Можем поздороваться. Всем привет. Надо будет посмотреть, что у тебя тут в проекте, какие инструменты использовал, как вообще идея пришла. Сколько тебе сейчас прослушиваний, кстати, трека этого? Я не помню, где-то 247 миллион. Нет, чуть меньше. Ну, жестко, ну, прям серьезные цифры. Ты вообще ожидал, кстати, что такое будет эффект от трека, что ambient столько соберет? Ну, у меня была мысль о том, что это может как-то залететь в ТикТоке. Я пытался очень много всяких видосов делать, но у меня ничего не залетало. Но потом, получается, мы выпустили это на лейбле. Я, честно говоря, думал, что этот трек, соберет 100 тысяч прослушиваний и все. Как бы до свидания, а тут. Потом закупили видосы, и люди уже подхватили тренд какой-то. Сначала в рилсах это все пошло, потом уже на ТикТок и так далее. Вот. Но не ожидали мы с Женей, что так пойдет все. Вообще, Dreamscape очень сильно помог мне в плане продвижения себя как артиста. Они вообще всегда позиционировали себя как крупный лейбл, который выпускает атмосферную электронную музыку, то бишь Wave, но недавно они перешли на Ambient, то есть после Snowfall. Конкретно Snowfall, вроде бы это был их третий Ambient трек, выпущенный на их лейбле, и в целом они очень сильно помогли продвинуть этот трек, то есть без них, мне кажется, этот трек бы не стрельнул. Но тут еще основа зарешала. То есть они начали в ТикТоке промоутить этот трек сначала. Трек начал нравиться людям, и вот так вот пошло-поехало. В принципе, все, наверное. Так, давай, думаю, включим, послушаем, что в этом треке у тебя здесь играет. Да, то есть сначала я покажу проект, который мне кинул Женя. Женя писал мелодию, или что делал Женя? Кто это? Женя — это Рейденши. Почему-то все думают, что я один написал Snowfall, но, мне так обидно порой, когда я вижу, что пишут такие OneHeard Snowfall, а про Женю тупо забывают. Это как-то, несправедливо, что ли. Он написал мелодию, то есть сама основа — это вот его. Вот, то есть так, суховато довольно, но в этом да есть не, такой... в принципе, вся база здесь есть, все, что надо. Прям. То есть мелодия такая в основном вот тут полутона, дает такой эмоциональный вайб, то есть как бы и грустный, но и слегка веселый, то есть такой странный, непонятный. Вот, тут обычный серум, то есть синусоида с лейером, квадрат, дилей тут и компрессор. Вот, и такая мелодия, то есть которая поверху. То есть тут синусоиды и тоже квадрат. Простенько, вот. И тут бас Женя добавил. Но что ему, что мне он не нравился особо, и поэтому сейчас я тогда покажу уже такой финальный проект с моими доработками. Вот я, когда слушал этот трек, у меня... То есть это был ноябрь, мне Женя скидывает эту демку, я помню, тогда снег шел, я что-то лег на диван, такой, кайфанул. Думаю, это точно вайб, это клево. То есть стало более, не знаю, атмосферно, что ли. Угу. Ты вот с помощью чего добивался вот атмосферы, допустим, там основной инструмент, там какие ревера, там, или тут дело не в реверах, а вот именно в подборе основного звука. То есть как вот ты обычно стараешься создать вот эту вот глубину трека там? Вот это всегда рандомно. Мне кажется, что самое важное, вот то, что цепляет слушателя, это аккорды, мелодия, а там уже само собой синт. Потом с видосом это добивать все, делать более так мягко, чтобы вот прям звучало, и эмбиент. Вот сам проект. Тут с темами зарендерено, чтобы было... Не знаю, я люблю именно с темами работать, потому что, не знаю, более удобно, что ли, типа больше возможностей. Здесь, значит, вступает атмосферка. Это из... пака моего друга. Такая прикольная. То есть это пак чисто с атмосферными такими текстурами, да? Там на самом деле много всего. То есть это пак для фичи Гэриджа от моего друга Антент, которого, может, многие тоже знают. Он ambient в последнее время тоже пишет кайфовый. Вот. И она задает вот этот вайб. Здесь срезаны низкие, высокие и реверб. Потом я сделал из всего трека, получается, я как делаю атмосферки. Я на мастер ставлю Edison и плагин под названием Micron Cascade. То есть это и гранулайзер, и кайфовая штука. Включаю что-то Эдисон и вот трек. И то есть вот такой вот кайф.
Записывается это все, и получается интересные атмосферки. Некоторые как делают? Берут сэмпл какой-то, вот эту вот капельку нажимают. Да-да-да. Ну, это, конечно, прикольно, но мне так нравится больше. Дальше что тут есть? Многие, наверное, даже не подозревали, но здесь есть роудсы. Нифига, прикол. Это FL-кейс обычный. Я что-то здесь подкрутил, но типа их не слышно так, но в миксе они хорошо садятся. Что тут у меня на роудсах? Просто вот высокие поднял, так жестко, низы срезал. И тут можно увидеть, что кристаллайзер в конце. Такой интересный эффект дает. Микс на нем просто прибавил. Затем идет бас, который, мне кажется, прям задает такой вайб. Это бас из какого-то синтвейвового пака. Вот Google Sound. Да, плотный достаточно такой, низастый. Да, на нем срезаны низа и высокие, потому что если не срезать высокие, то будет... Ну, Он такой прям, ну-ну-ну. да, грозный. Да, это здесь не нужно. Ну и тут еще частотки прибрал. Что тут еще? Тут был синт, но потом мы его убрали, сайлентовский. Мы решили просто, что он не вписывается в атмосферу. Такая вечуха немного. Да, забыл сказать еще, что этот трек, получается, тональность его ре минор, но он как бы не в ре миноре. Тут вот эта крутилочка. Ты все поднял, да, маленько? Да, то есть, чтобы как бы и не в ре миноре, и не в ре диез миноре. Ну-ну-ну. Без него, мне кажется, это было бы не то. Ну, то есть хорошо, но так вайбове звучит. Ну, понятно. Насчет детюна. В треках обычно используется всегда 440 Гц настройка по ля. Да. А мы детюнили, потому что это меняется немножко настроение у трека. Если ты, допустим, 440, это 50 центов, это 452 Гц будет от ля. Звучание как будто меняется у композиции, вот. А как ты вот писал мелодию? То есть ты писал на миди, ты придумал там мышкой? Я писал на миди, да, у меня дюшка есть. В этот момент я учился в колледже. Я по образованию вообще, там такое отделение было, я на кларнете играл. И вот иногда приходил в кабинет, садился за фортепиано, наигрывал что-нибудь, потом домой приходил и вот потом переводил вот так вот. И получилось неплохо весьма. Прикольно. Ты с образованием, можно сказать, с музыкальным. Да, у меня, то есть теория, все вот это. Круто. Получается, у тебя акустическая версия была сначала на пианино, версии Snowfall. А что еще добавлял здесь по демке? Автоматизации всякие? Да, автоматизация. Тут был изотоп винил, но потом мы решили, что он слишком сильно звук шакалит. Кринж, короче. Ну и Stereo Separation — это когда трек начинается. То есть он не в стерео, а по центру, короче. Вот и все. Вот и весь Snowfall. Да. А PGG-обработки, которые у тебя использовались? Да, по факту ничего особенного. На пэде вот этом атмосферке. Здесь тупо, шиммера и низы, и высоких чуть прибрал. Так что все гениальное просто. Да, это реально. Даже нечего спросить. Все, в принципе, просто и понятно. Самое сложное, по сути, в этом треке, это вот именно подобрать мелодию аккорда, да, вот эти вот самые цепляющие. Женя вообще в этом плане, он красавчик. Я не знаю, почему его музло на самом деле не замечают, но он вообще молодец. Прям недооцененный чувак. Вот видишь, у тебя получается, как просто на хайпе получилось с треком с этим, да, и потом вот остальные треки зацепили. Вообще, на самом деле, получается, когда TikTok еще работал в России, первым более таким завирусившимся треком у меня был This Feeling, вот. Так что ща я его покажу. А ты, кстати, давно уже музыку пишешь? То есть вот именно создание вот таких вот треков? Вот конкретно первый ambient трек я написал году в 20-м, он у меня до сих пор лежит на SoundCloud. Но это был не такой чистый ambient, это как бы пианинка, вот. А тут Женя с этой идеей крутой, блин. Поэтому да. Можно сказать, что Женя меня и вдохновил писать такое музло. А я на подсосе чисто. Вот проект This Feeling. В офиге, просто 100% загрузка. Да, это потому что Дива, тут хоть мощный комп, хоть не мощный. Да, я согласен. Короче, как уже можно было понять, все здесь сделано, в основном Дива. Не, вообще прикольно звучит, очень приятно звучит. Короче, я папе своему этот трек когда показывал, он говорит, что похоже на саундтрек из Twin Peaks. Кто-то говорит вообще, что на Boards of Canada похоже. Интересно, прикольно. Здесь основной синт
пресет пак, а по-моему стоковый. Вот Local, The Master Himself. Что тут я, по-моему, атаку подкрутил. Ну и свою любимую вот эту вот Fine Pitch на 50 сделал. А это, короче, твоя фишка, да, что ты Да, все чуть-чуть да, выше да, делаешь? да. Блин, я понял. А как аккордики здесь подбираешь? Ну, вообще в целом. Это, блин, в общем, этот трек я написал, когда у меня температура 38 что-то и 5 была. Я просто сел за FL-ку, вообще в каком-то подавленном состоянии. И вот эти аккорды просто, не знаю, как я их написал, ну, что-то тут ми минор тональность. До, ля, ми на басу, да. Потом это все на октаву выше, ну и просто поверху ноты подобрал. Все, ничего по факту сложного тут нет. По обработкам низы вот так вот высокие поднял. Ну и тал реверб, мой любимый. Кстати, вот вообще редко его вижу, вот этот таловский. Потом, что тут? Это высокий синт. Такой с дисторшеном немного. Это тоже диво. Пресет пак Люфтрум Synthwave. О, кстати, да, Люфтрум прикольный, у него атмосферные звуки Да. всякие. Там вообще имба. Здесь, по сути, что, атака выкручена, и все, наверное. Тут даже видно, что они вот неровно, вот эта вот мелодия. А ты пишешь клавиатурой, мышкой или у тебя MIDI есть? У Или меня ты просто MIDI так есть, я накидываешь? просто сейчас убрал ее. А так да. Потом идет этот плаг, он, по-моему, сайлентовский. Ну тут вот просто такой пресетик попался прикольный. И что-то Fine Pitch покрутил, как обычно, все. О, кстати, я сейчас заметил, у тебя стерео separation, да? У тебя все в стерео уводишь. Да. Ну тут Интересно. что-то в моно есть, что-то все. А я уже не помню. Ну, интересно. Просто редко такое вижу, чтобы кто-то крутил прям в микшере вот так. Ну, в смысле, прям в стерео прям уводить. А это, знаешь, это я проекты Wave Community смотрел. Я когда учился Wave писать, у них там вот так все сделано, и привычка осталась. Вот. И здесь потом уже добавляется GMS. Это плаг мой любимый, вот этот вот пресет. Просто нотки вот эти поверху. И здесь что-то еще идет. Это бас. По-моему, синусоиды. А, нет, это ризбас даже. Хотя даже не скажешь. Тут вон, нифига какой буст. Но тут бас даже он играет не то чтобы роль баса, он чисто как, не знаю... Ну, вибрацию, да, чисто. Да. А, я забыл еще одну штуку важную. Здесь в конце я нарезал вокал, без обработки его включу. То есть какой-то, не знаю, ну не Шайло данности, это кто-то другой. Ну, в общем, что-то схожее по вайбу. Я чуял, в конце чего-то не хватало, и вот добавил этот вокал. В общем, тут, по сути, в обработке все суть. То есть шиммер Шиммер, ага, сильный. и высоких, низких срезал. Вообще, да, прикольно. Кстати, настроение напоминает Snowfall, в принципе. И вот за вот этих вот плаков, из-за такого мягкого аккорда. Похоже. Это, знаешь, это как Snowfall, только более депрессивный, наверное. Ну Такой. да, есть такое. Прикольно. Здесь еще вайп задает плагин на мастере. Это Tape Mellify. Это от Arturia такой эмулятор. А выключи вот, как он без него звучит. Ну, как бы хорошо, но что-то не то. А с ним... То есть такой шум приятный на фоне добавляется. Он как бы здесь уже есть, то есть я взял из какого-то лоу-файного драм-кита вот этот Vintage Tape Recorder Ага. и зациклил просто. Там еще высокие срезанные, вот чуть-чуть. Мгм. Надо попробовать такой плагин. Я вот его не тестил. Да. Так что вот. Короче, да, основа получается все равно вот на этих аккордиках в начале. Прикольно. Перед тем, как мы начинали запись, я вот сейчас спросил, типа, в 2 часа ты написал мне, типа, окей? Я говорю, да, окей. И ты мне пишешь, типа, я сейчас со школы приду. Я подумал, капец, сколько тебе лет, что ты еще в школе уже такие темы пишешь, прикольно. Мне 17 лет, то есть я в этом году заканчиваю школу в 11 классе. Вот. Это реально круто. Тем более такой музон, знаешь, не рэпы, не трэпы, а нормальный мужской музон, эмбиент. Ну, я не только ambient на самом деле пишу, то есть я вообще... У меня первый трек, который начал набирать популярность, это Night Express, совместная работа с Кимом, типа Wave House Funk, скажем так. Просто эмбиент, как мне кажется, менее популярен в целом, там, знаешь, чем фонк, понятное дело, чем фонк Да. хаус, там. Но все равно вот сейчас вот как-то такого больше становится, и я этому на самом деле очень рад, что такие вот представители, типа как ты, там, другие ребята, вот, кто пишет такой музон, популяризирует его, это офигенно. Не знаю, может, что-то еще хочешь, еще что-то добавить от себя? Не про трек, может быть, а просто про свои какие-то подходы к музыке, что можешь посоветовать ребятам, кто хочет эмбиент писать, какие-то
какие-то такие вещи? Ну, во-первых, ребятам просто, не знаю, хочется посоветовать не писать в личку мне в директ. Скинь проект Snowfall и так далее. Это прям вот заезженная тема. Я на самом деле Жене завидую, что он особо инсту там остальное не ведет. Потому что вот я каждый раз, когда директ открываю, у меня все это вот. А там в Snowfall какой пресет там это, ну блин. Ну просто, когда я начинал писать музыку, не знаю, такого не было, что ли. Ну Не да, знаю, я могу все как-то, согласиться. ну, вот были какие-то туторчики в Ютубе, либо, знаешь, методом тыка там, вот, ага, вот так вот звучит, нормально пойдет. Нужно, не знаю, пытаться как-то самим не навязываться к крупным музыкантам, стараться искать свой собственный стиль. Я не говорю, что копировать прям это плохо, но когда это делается, знаешь, как будто вот хочется заработать денег людям, но это, не знаю, как по мне, это не очень. То есть нужно искать себя, нужно экспериментировать. То есть у меня вот вообще последний релиз это там не только ambient, я вот в стиле Crystal Castle что-то пробовал делать. Поэтому нужно искать себя. Ну и все, наверное. Быть добрее к людям. Вот. Че, ребятам сказать, чтобы на тебя подписывались? Или на тебя и так уже знают? Пусть на Женю только еще подписываются, потому что Женя реально крутой чувак. Да, Слушайте поэтому обязательно музыку. поддерживайте и этот ролик, и поддерживайте ребят, обязательно подписывайтесь, не спамьте им в личку всякой фигню, поддерживайте это хорошим словом просто, и слушайте музыку, Да. это самое главное, и не нужно задалбливать пацанов. Ладно, спасибо большое, что присоединился к ролику, что дал на разборчик эти проектики посмотреть, очень прикольно было увидеть. Интересные штуки с мастером, да, вот этот плагин, и в целом, что такие пресетики достаточно атмосферные, простенькие, можно сказать, лоу-файные даже Да. используешь, это круто. Да, так что еще раз спасибо, и обязательно поддерживайте ролик, и всем до скорого и удачи.